for the invitation and to have the chance to present this cooperation agreement, this project which is developed in a frame of international cooperation. So my presentation is focused on three main topics and will be very, very fast. So the project and the parties involved, the scope of the project and the main results so far achieved. So, so the European Union, in the frame of ENSC, the cooperation program of 2013, has provided financing for the project, which is called Feasibility Study and Preparation for the Implementation of an Action Plan Concerning the Safe and Secure Management Disposal of Sunken Radioactive Objects in the Arctic Sea. The project, as was anticipated, is carried out by a European consortium, which is headed by Sogin, Italian company, which we present, then NRPA from Norway, Nuvia, UK, and IWN, Germany. Then we have the support of expert from CA, France, and Russian Institute IBRA, Iran. The scope of the project is so the preparation of this feasibility study and an action plan dedicated to the five most hazardous sunken objects in the Barents and Kara Seas. So, in order to elaborate the project, three main tasks are concerned. The first one is the establishment of an inventory of all types of sunken objects in the Barents and Kara Seas. So we have analyzed and collected all available information on the object and recorded all a series of parameters. Then the next step is the prior authorization of the sunken object. So in based on the potential impact on population and environment. So in that context, some scenarios are envisaged and consequences of releases estimated by calculation. And then the third one, it's the elaboration of a feasibility study for that five objects, which present options on how to put in a safe condition the objects and an action plan. So like I said, among the activities, there is examination of the scenarios, simulation of releases, impact evaluation, and investigation of available structures in the Russian Federation for the recovery of that sunken objects. That topic was just a few minutes ago anticipated in one question on the floor. So, which are the results so far? The inventory has been elaborated. About 800 parameters have been recorded. They go from date of dumping, position, status at the moment of the dumping, the activity amount, the estimated volume, presence or not of fuel, spent fuel, and the typology. So, in the overall, there are submarine, reactor compartment, ships, structure and containers, and they are in a depth from minus 20 to minus 300 meters. So, so the period of the dumping and the sunken is ranging from 1959 to 203 with the accident of B-159. And after this prioritization process, our team has identified five objects, and they are the following one. So we have B-159,
Then we have a shield in assembly icebreaker Lenin, the nuclear summary K27, the reactor compartment K19 and K11, and then this nuclear summary in K140. This one, so we created a database which is linked to geological position of each object, and then by clicking on it you can have all the information related to the object. So now that these five objects have been identified, the next steps is to elaborate feasibility studies and cost estimation, basically, for the lifting and treatment and disposal. That's was the final one. Большое спасибо, Антонин. Вопросы есть? These are the most observed objects if they are left like they are, without any action. Now, some scenarios will be identified to link the risk of such event that you asked. But on terms of releases, so you say, one point is like you say, they are most in an area which is a military area, basically, so it's not so easy to go there and kill them. And then to rely on it is maybe not the best question. No. Okay, all the object was prepared, put in safe condition to be dumped. So they are under three. We saw from minus 13 and minus 300 meters, so they are. It's not easy to go there and recover. What can happen is that terroristic attack, for example. Cold water. Okay. So I mean this. We are thinking about very impossible scenarios, finally. But we'll evaluate. Present several options for several scenarios. And then the decision will be taken by the audience. Александр Горбачев готовили этот вопрос для заключения контракта между Европейской комиссией и французской стороной. Но уже когда почти вся работа в подготовке этого была сделана, французское руководство приняло решение выйти из глобального партнерства и не финансировать, не участвовать. Поэтому пальма первенства для продолжения работы была передана компании Соджен итальянской.
для того, чтобы в рамках российско-итальянского соглашения по утилизации лодок организовать эту работу. Но Суджин решила привлечь для этой деятельности в качестве своих партнеров вот те компании английскую, немецкую и норвежскую, чтобы это был консорциум европейских предприятий. Все понимали, что без участия российской стороны объективную картинку получить нельзя, потому что здесь много чувствительной информации, и она есть только в России. Было предложено, как идея со стороны европейского консорциума, привлекать не организации российские, а отдельных экспертов, чтобы они напрямую работали с этим консорциумом. Мы им объяснили, что в силу режимных соображений любой документ, уходящий от частного лица за границу по этим вещам, может, в общем, иметь всякие непредсказуемые последствия. Поэтому было принято решение нанять в качестве российского субподрядчика Ибраэра и дать ему право самому отстраивать отношения с российскими экспертами на тех условиях, как они сочтут разумным и возможным. Поэтому сегодня мы работаем как передающее звено, собирая всю информацию в России, обрабатывая ее и в соответствии с ТЗ по контракту с Суджин передавая ее им. Еще один нюанс. Бенефициаром по контракту Европейской комиссии с Суджин является Росатом. Это официально оформлено. Поэтому все материалы, которые готовятся, передаются, проходят экспертизу и разрешение в Росатоме. Ну вот, работа, к сожалению, идет несколько медленнее, чем рассчитывали, потому что информация несколько противоречивая поступает, и много тех бюрократических препонов, о которых я рассказал. Тем не менее, мы продвигаемся, о результатах Антонина рассказал, это интересные результаты. Сейчас мы подготовили отчеты, до конца года сдадим еще 2 отчета итальянцам по разработке сценариев различных инцидентов на этих объектах, вплоть до возникновения СЦР. Для оценки различных вариантов, механизмов и способов подъема, если возникнет такая необходимость. Ну и для перечисления списка тех исследований, которые необходимо дополнительно провести для решения этой задачи. КИРО, определение точного местонахождения, способ подъема и так далее. В общем, работа интересная, но у меня в этой связи, пока я держу микрофон, Анатолий Захарчук, к тебе вопрос. Ты сказал, что если будем поднимать эти объекты, то, возможно, их привезем в Гремиху. И что ВВРовские 159-ю блоки реактора тоже в Гремиху? Я имел в виду КАЛ-27. Может быть, реактор «Натек» ледокола «Ленин». Значит, дело все в том, что в каком состоянии, как будет это поднято, дальше будет определен, наверное, даже на конкурсной основе, то, что предприятие, исполнитель работ по реабилитации поднятого объекта, какой бы он ни был. То есть это, типа, я просто считаю, что в части ЖМТ, то есть это, как никто, как Гремиха. Другого выбора нет. Да, другого выбора. Спасибо. Спасибо вам. И, да, пожалуйста, Саша. Просто хотел бы небольшую коррекцию ввести, потому что Сергей упомянул фразу, что французское руководство решило выйти из глобального партнерства. Из этой части? Да, не совсем так. То есть глобальное партнерство было назначено на 10 лет, с 2002 по 2012 год. Наше руководство в самом деле сочло, что все, что мы сделали, дает хорошую базу для продолжения. Вы видели, было сказано и про Гремиху, было сказано про К-27. И поэтому решила дальше не продолжать это партнерство. Спасибо. С точки зрения документации, которая будет разрабатываться в рамках проекта затопленных объектов, у нас есть договоренность с Европейской комиссией, что Росатом будет являться полноправным хозяином всего комплекта этой документации, может использовать ее для того, чтобы в дальнейшем развивать проект по своему усмотрению. Спасибо.